Нагадай свое счастье. Здравствуйте, мои дорогие любимые. С вами снова Карина. И сегодня мы с вами погадаем на замечательную тему любовь. Замечательная тема про любовь. Что человек к вам чувствовал в прошлом, что он чувствует к вам сейчас и что он будет чувствовать к вам в будущем. Мы с вами посмотрим с позиции этого человека, с вашей позиции и с позиции высших сил. Вот. Глазами, значит, этого человека, вашими и глазами высших сил. И у нас с вами будет 3 позиции на Таро Боттичелли. Видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите. Даже если оно записано много лет назад, вы его нашли на просторах интернета, и значит, оно актуально для вас прямо сейчас. Итак, первая карта покажет текущее состояние ваших отношений. Вашими, сначала его глазами, потом вашими глазами, а потом глазами высших сил. То есть для тех, кто любит варианты, это для вас шанс выбрать просто одну из 3 позиций. Да? Все очень легко. Хорошо. Я начинаю выкладывать. Значит, его глазами, вашими глазами и глазами высших сил. Значит, его, вашими, высших сил. Текущее состояние отношений. 1, 2, 3. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы с вами начинаем с самой первой позиции. Или, с его глаз. Мы вытащим его глаза и начнем с них. Вот. А дальше уже будем смотреть. Итак, значит, тут у нас императрица. Его глазами отношения ваши сегодня и сейчас это императрица, это серьезные отношения, я вам скажу. Причем где женщина, главное, неважно, кого вы загадали, мужчину или женщину. Если вы загадали женщину, ее глазами в этих отношениях она явно главная. Да? Если вы загадали мужчину, он считает, что вы верховодите в этих отношениях и вообще на вас в этих отношениях все держится. Но при этом очень уважает, ценит, любит, скорее всего, потому что, хорошая карта. Карта домашних отношений, серьезных отношений или перспективы серьезных отношений. Да? То есть, когда женщина очень привлекательная, очень сильно привлекает этого мужчину, и они тянутся друг к другу. То есть люди по этой карте точно должны испытывать друг другу какие-то взаимные чувства и поддерживать друг друга однозначно. Вот так. Хорошо. Давайте с вами посмотрим чувства этого человека к вам в прошлом его глазами, его глазищами. Какие чувства у него глазищами? Интересно. Ладно. Так, мы здесь видим, значит, пажа мечей. Его чувства к вам в прошлом — это недоверие, ревность. Но повышенный интерес и желание навести о вас справки, да, как можно больше собрать информации. В прошлом этот человек ревнивец явный и, соответственно, всячески пытался узнать про вас все, вообще все. Но он вам не доверял, он думал, что вы обязательно уйдете к кому-нибудь другому или другой. И, соответственно, бдил, да, зрил в оба за вами, постоянно следил этот человек в прошлом. Хорошо. Его глазами, а что в настоящем, в его чувствах к вам? Давайте посмотрим. Его глазами сейчас его чувства к вам. Ух ты, сейчас будет что? Ого, прям я чувствую. Тоже паж, только кубков. Этот человек вас сейчас любит. Испытывает, по его мнению, к вам очень нежные и приятные чувства. Как будто бы даже готов разговаривать, общаться, позвать куда-то. Романтично настроенный человек, который мечтает о вас, буквально. Вот. Скорее всего, пажи показывают какое-то, знаете, такое состояние, даже если это взрослый или старый человек, как будто отношения, как у подростков, знаете, когда людям точно друг на друга не все равно, постоянно не все равно, что-то задевает, зацепляет. Вообще такой человек готов удивлять, и мог недавно из-за вас чему-то удивиться, но он вам больше теперь доверяет и более наивный в ваших отношениях стала, чем раньше это все было, да? Раньше был такой подозрительный человек, сейчас такой уже наивненький, да? Наивненький. Хорошо. А какие у этого человека в будущем будут к вам чувства его глазами? И здесь мы видим карту суд. Суд.
Суд — это вообще такая интересная кармическая карта, но если честно. Она показывает, что чувства в будущем будут претерпевать изменения. Возможно, вы пройдете вместе какие-то кармические испытания, а потом чувства очень сильно окрепнут и возродятся. То есть они в какой-то момент будут претерпевать большие такие жизненные изменения, понимаете, эти чувства. То есть логически у вас что-то может происходить в отношениях. Вот я говорю, вы прям проходите разные, там, да, то яма, то канава, кочки, там, дорожки, вот это все, а потом человек понимает, ну вот ты для меня самый дорогой человек, я принимаю решение все-таки навсегда быть с тобой. Вот что-то в этом духе. Хорошо. Теперь мы смотрим вашими глазами всю эту ситуацию. Как вы сейчас воспринимаете ваши отношения, так это вообще колесница. Колесница — это яркие, страстные, интересные отношения, где люди имеют общую цель. Если у них не было бы общей цели, они бы разбежались в разные стороны. А так у них, значит, общие цели, общие интересы в жизни, какие-то общие увлечения, общая дорога судьбы. И, соответственно, они должны быть вместе. Но вот вы как раз со своей стороны воспринимаете так, что этот человек, скорее всего, на которого вы гадаете, должен верховодить в этих отношениях. Вот если вы женщина, он считает, на вас как раз все отношения держатся, да, и это вы верховодите в отношениях. Если же, если смотреть вашими глазами, то он должен верховодить в отношениях, он за собой должен вас вести, и, соответственно, в этих отношениях это он главный, понимаете? То есть каждый из вас управление этими отношениями перекладывает на другого. Может быть, вы оба лидеры, конечно. Если вы сами мужчина, гадаете на женщину, она считает, что это она главная в отношениях, а вы, что это вы. Вот. То есть тут немножко по-другому уже идет. Каждый тянет одеяло на себя, да, в этом случае. Но карта также иногда показывает расстояние между людьми или то, что им вместе надо куда-то переезжать или ехать. Вот. Но в любом случае это страстные, яркие отношения. Вы все-таки воспринимаете так, что у вас есть взаимный интерес друг к другу и динамика этих отношений. Да? Общий путь жизни. Хорошо. Какие чувства этого человека к вам в прошлом вашими глазами? То есть как вы видели в прошлом чувства этого человека к вам? Давайте посмотрим. Так, двойка мечей. Такая странная карта. Тут у нас драка идет, но даже не просто драка, а один другого наказывается. Смотрите, прям порка идет, да? Так, мои дорогие, что там вы такое видели, что человек на вас отрывался и вас наказывал за что-то? Буквально издевался над вами, да? Ну вот и в этой колоде скорее это так. Вот. Но, опять же, чувства какие? Интерес есть, но какой-то нездоровый. Вот вам казалось, что у этого человека есть к вам чувства, но они неправильные какие-то, нездоровые. Нездоровые интересы, может быть, даже садистские наклонности, да? Интересно. Так, а сейчас, как вы видите, чувства этого человека вашими глазами? Так. О, карта 4 мечей. Слишком пассивный человечек. Но тут у нас дама из Амстердама, и мне приходится вот так делать, чтобы вообще спасти положение. Смотрите. Ровные какие-то чувства, как будто человек избавился от обиды на вас. Вот как-то. Или избавляется сейчас от обиды на вас. Спокойное такое отношение. И, может быть, человеку в вас, как вам кажется, приходится мириться с чем-то. Но при этом это более гармоничные чувства, как вы считаете. По сравнению с прошлым уж точно. Типа он стал спокойней. Как-то, да? Хорошо. А теперь и вашими глазами, но чувство этого человека к вам в будущем. Что же там будет в будущем? Как вы это будете видеть в будущем, да? Ага, император. Император, хорошее чувство. Между прочим, это укрепляются чувства, да, то есть человек проявляет к вам ответственность буквально. Человек буквально много для вас может сделать в будущем. Если вы женщина, гадаете на мужчину, типа женится и будет любить как жену, такие отношения, да, где человек точно за вас горой. Если вы мужчина, чувства женщины по императору, ну, скорее, наверное, говорят о том, что она вам доверяет, о том, что она готова на вас положиться, и что вы действительно можете быть лидером в отношениях. То есть
вы можете занять для нее лидирующую позицию, она вас можете поставить на пьедестал. Но при этом, конечно, она вас будет любить. Вот так. Хорошо. Ну, по императору, конечно, иногда не бывает такой прям дикой страсти, да, но все-таки отношения довольно крепкие. Крепкие такие, на века, да? Гранитные просто. Хорошо, теперь по мнению высших сил. Как у вас сейчас отношения по мнению высших сил? Кстати, самая важная позиция, да? Здесь мы видим с вами, значит, 7 жезлов, а это борьба. Только вот борьба в чем? Иногда люди по этой карте отбиваются вместе от многочисленных врагов и нападок даже темной магии, да? Но иногда по этой карте люди могут бороться друг с другом, ревновать, неровно дышат друг другу, но постоянно спорят. И высшие силы видят этот спор. И кто же в нем одержит победу? Вот в чем вопрос. Но да, это какие-то яркие, динамичные отношения, и люди хотят исполнить в этих отношениях все-таки какие-то свои желания в жизни. То есть у них есть цели все равно. Хорошо. Тут у нас совпало, знаете что? То, что тут 7 старший аркан, а высшие силы видят тоже 7 аркан, но младший. Но все-таки семерки. Семерки, они исполняют желания. То есть люди с помощью отношений исполняют свои жизненные желания, конечно. И стремятся как-то вперед. Но без борьбы как-то не обходится почему-то. Все-таки сложности, трудности высшие силы видят в этих отношениях. Хорошо. Теперь давайте посмотрим чувства к вам в прошлом у этого человека по мнению высших сил. Самое главное. Здесь мы видим рыцаря Пентаклей. Рыцарь Пентаклей показывает сильные чувства, но когда человек не может выражать романтические чувства на практике. Он внутри все это переживает, но не может выразить, во-первых. Во-вторых, карта говорит, что человек был честен с вами, ради вас старался и действительно планировал будущее с вами. Ну, то есть, типа, надо купить там квартиру или дом, вот мы будем вместе, вот так. Ну, вот, прям, понимаете, были планы на будущее. В прошлом, значит, человеку вы были очень дороги, ну, в любом случае. То есть, это сильные чувства, да. Единственное, человек не умеет выражать эмоции. То есть, он может не уметь говорить о своих чувствах, но у него была привязанность к вам. Давайте посмотрим сейчас, по мнению высших сил, какие чувства у этого человека к вам. И мы здесь видим 9 кубков. 9 кубков – это карта буквально спокойной жизни, ну и удовольствий, да, исполнения желаний, и то, что через эти отношения многие желания этого человека исполняются. Поэтому, скорее всего, по этой карте высшие силы считают, человек вас любит, но это такая любовь-наслаждение, что ли, как вот страсть, но такая не дикая, а когда ты просто наслаждаешься тем временем, которое вы проводите вместе, той любовью, тем общением, мыслями друг о друге, восхищается внешностью, и для него вы сильно привлекательный или для нее человек. Хорошо. Теперь мы с вами посмотрим, а какие у этого человека чувства будут к вам в будущем, по мнению высших сил. В будущем теперь смотрим. И мы здесь видим колесо фортуны. Вот я, кстати, заметила, во всех 3 позициях что-то все-таки кардинально в этих чувствах меняется, но в какую-то серьезную сторону. То есть высшие силы как бы понимают и видят, что в будущем этот человек будет считать вас своей судьбой. Но и чувства меняются. Может, вы вместе действительно будете куда-то переезжать, уезжать, там, обосновываться, жить вместе. Ну, как будто у вас действительно как общая дорога жизни, да? Давайте еще одну карту. Правосудие, видите, правосудие. То есть колесо фортуны и правосудие. Странные карты. Во-первых, говорят о браке, во-вторых, о переменах все равно в жизни, да, ответственность за вас человек возьмет, вот, и, скорее всего, да, вы вместе переедете, обоснуйтесь где-то и будете, ну, как бы долго жить, поживать и добра наживать. Что-то в этом духе. Ну, вот такой интересный получился сегодня расклад на личные отношения. А всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на бабу Карину, на старую бабушку Карину. И до новых встреч!